В этом мире есть то, что заставляет творить и создавать. В этом мире есть то, что позволяет брать и отдавать. Делаем от чистого разума и доброты. Себе поможешь только ты. Психология жизни проста. У тебя есть душа. Материальное приходит не спеша. Гонка и бег без начала и конца. Остановить его возможно. Но если ты слышишь Творца, ветер востока согреет тебя, даст тебе знак и пробудит от сна. Мысленно, верно в поток ты войдешь, себя ты увидишь и дверь отопрешь. Исчезнет сомнение твой, страх суеты, и ясно увидишь ты.